Всем привет! Сегодня мы будем проходить главу Юджин в метель. Погнали. В связи со сложившимися. Нам нужно найти ржавый нож, либо же отмычку. У меня ржавый нож. Открываем. Берем отмычку и открываем наш... Вот эту, короче. Идем к вот этому ящику, пофиг, что собака лает. Берем. И идем к этому вентилю. Открываем все. Берем этот ключ и идем обратно в камеру, чтобы маньяк нас не увидел, и ждем, пока он все проверит. Так, у него будет все на месте. Чтобы получить этот плащ, надо пройти главу Юджин, как мы сейчас это проходим. А чтобы получить маску маньяка, надо найти всех 20 рыбок. 20 рыбки, они могут быть в разных местах. Но они у всех одинаковые. Они могут быть там в холодильнике, в разных местах, короче. Вот. И теперь мы идем к этой двери. Возле собакиной будки открываем, но даже пофиг, что она сделает. Берем вот этот ключ, вот эту открываем и делаем. Все закрываем за собой, а то маньяк может увидеть. Собака, привет. И да, сегодня мы можем пройти главу Юджин на скорости где-то... Видео будет длиться где-то 10 минут макс. Или же 11. Грубо говоря, 11. Погоди-ка, что-то здесь не так. Маньяк может замечать открытые ящики, открытые двери. Ну, или же сломанные вещи. Но сломанные вещи это редко. И мы идем в эту комнату и берем стул. Берем и идем обратно в камеру. Ставим на вот этот крестик. Залезаем и берем лампочку. Забираем обратно стул. И ставим его обратно. Идем на чердак и берем лампочку. Вставляем лампочку в наш чердак. И включаем быстро свет. Ну, можно не быстро. И опять идем к этому ящику. Ну, мы идем к нему первый раз. Берем ключ, закрываем. Не забудьте выключить свет на чердаке. Тут я, конечно, затупил и застрял. Идем, закрываем, конечно, за собой дверь. Открываем эту дверь, но тут уже нету звонка. Идем и включаем тут свет. Можно не закрывать за собой дверь, потому что мы все равно вернемся. Смотрим код. И идем к этому ящику. Введем тот код 172. У всех он разный. Открываем ручка ящика. И мы идем обратно в эту комнату. Открываем вот этот красный ящик. Закрываем. Берем кусачки и закрываем желтый. Открываем красный и синий. Если мы не будем так делать, то у нас не откроется секретная ячейка. Вот тут она. Не забываем открыть желтый ящик, потому что он был открыт. Берем метлу и открываем вот этот ящик. Надо убрать за собой. И теперь ставим метлу на место. Но, блин, я забыл выключить свет там. Вот тут вот. У нас есть несколько секунд, чтобы маньяк нас не заметил. И не забывайте подписываться на наш канал. Мы новые блогеры.
Мы очень стараемся для вас и делаем хорошее качество. Качество у нас 1800. И вот этот красный ключ, это от того ящика, и берем смазку. Смазка нам нужна для вот этого. Пшикаем и открываем. Берем эту деревянную рукоятку. Берем магнит. И вот тут вот у нас вторая часть. Берем топор. И ломаем. Убираем все за собой и убегаем в нашу клетку. Мы стараемся для вашего удобства, чтобы вам было хорошо видно. Если вам плохо видно, то включите свой свет на телефоне до максимума, либо же половину. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Все, маньяк ушел. Пока маньяк тут, нам не дают открыть нашу дверь. Идем обратно в ту комнату. Надо проверить все ящики. Проверяем. И тут ничего нет. Проверяем полочки. Тут тоже ничего нет. Нам нужен штопор. Для этого нам нужен чердак и топор. Не штопор, а топор. Включаем свет и идем на чердак. Ломаем вот эту данную вазу и берем штопор, который внутри этой вазы. Не забываем выключить свет. Тут я что-то задумался. И идем обратно в нашу клетку. Вот. Ждем маньяка. Погоди-ка. Что-то здесь не... Все на месте. И данные мы скоро пройдем игру. Если не тупить. Идем в эту комнату и теперь в ту. И делаем штопор в бочку. Берем рукоятку. Идем вот сюда, вставляем рукоятку и поднимаем. Ставим магнит туда и обратно туда. И теперь поднимаем наверх. Берем ключ и идем обратно на чердак. Этот ключ нам нужен, чтобы открыть чемодан. Открываем данный чемодан, и там будет веревка. Мы скоро уже пройдем игру «Метель», главу Юджин. Тут всего 4 главы. Но есть секретная глава «Метель 2». Она нам нужна. Она скоро выйдет. Это место, чтобы спрятаться. Когда он пойдет наверх, надо запереть его.
Ждем маньяка. А ну заткнись! Он скажет, а ну заткнись. Запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты гад! Решил поиграть в прятки! Он идет наверх, и когда наш игрок скажет, давай, идем. Закрываем дверь и делаем все это веревкой. Собака нас кусает, но мы все равно можем сбежать. И вот скоро мы уже пройдем. Тут мы открываем, и тут надо вызывать лифт, и монтажер случайно обрезал эту концовку.